Это кто администратор? Нет. Так, что здесь за товариство? Давай посмотрим. Актив капитал. А, ну все. Это таким. Это таким. Это таким. Все, ребят, клеем. Клеем, идемте. Все, идемте, клеем на окна. Что, что, что она видит? Пом помахать ручкой? А к Анастасии Ким вы относитесь? А кому вы относитесь? И к кому? А зачем а, а вы меня трогаете? А зачем давай, вы меня давай, трогаете? Давайте, вы не имеете мужчина. права вообще нас трогать, мужчина. что это такое? Мужчина. Вот так выглядит заведение Анастасии Ким, которая не платит зарплату. Работники такое. Вам что, зарплату платили. Все, ребята, клеим, идемте.

Так, заведение моцарелла, которая принадлежит также Анастасии Ким. Hey, покажите свое удостоверение, на покажем, к, конечно, покажем. Мужчина, не мешайте вы нам. не, лукайте, не мешайте вы нам. Мужчина, не толкает, это вы мужчина, Это вы меня толка, покажите, толкаете. Это вы меня не толкаете. Не толкайте меня. Не толкайте меня. Мужчина, покажите не, удостоверение. Не, не толкайте меня. Не толкайте меня. Не толкайте меня. Не толкайте меня. Вы где-то с улицы пришли. Не толкайте меня. Вы лучше скажите Анастасии Ким, чтобы выплатила. Мы имеем право размещать информацию. Руки Мы право информацию. Хорошо, покажите удостоверение. Покажите, где ваше удостоверение. Давай. Какое удостоверение? Где? Паспорт вам Вы показать? Же журналист, вас же не трогать. Покажите мне удостоверение. Вы лучше передайте, чтобы Ким выплатила зарплату. Вы Но вот это ларине? передайте. Мужчина. А Ким, вы есть отношения? Ким, что вы такие защищаете? Я, я не защищаю, должен не Ну, скажите, чтобы, чтобы Ким приехал и рассчиталась с людьми. Покажите удостоверение, мужчина. Ну что, как цирк, понимаешь? Цирк. Цирк это у вас цирк. Так, ну, давай, давай, Привет в Москве передайте. Люблю ценой. Пинику. Вот. сразу видно работодатель Москвич. Що си я не за те, Зоберей тисяча сну все ясно Сигнаю тебе и да завжди пизно не йти, не йди від мене Рапародива дай я налию собі, я наречу би вина, а хочешь из мене до. Расскажите, пожалуйста, ну для чего вы это сделали? Что здесь происходит? Здесь не выплачивают выплачиваю зарплату сотрудникам. Это в первую очередь плохое отношение к людям и вообще не знаю толку здесь работать и на дальнейшем. Вы в милицию обращались? Да. Толк есть какой-то? Нет, просто закрывают дело или закрывают глаза на это. Либо я говоря, говорят, что следствие идет, но толку я вообще. Show's me,